во всем! Сегодня будем готовить традиционный деревенский шотландский суп. Скотч бров, то есть шотландский бульон в переводе. Первый рецепт известен с начала 17 века. Шотландцы большие шутники, потому что на бульон это мало похоже. Скорее на очень-очень густой и сытный овощной суп. Овощи, как правило, используют сезонные, догмы нет. Но репа и или брюква, морковь и лук очень желательны. По большому счету обязательны коренья, мясо, Идеально баранина может быть говядина или без мяса. Загуститель перловка, горох и/или чечевица. Кстати, консервированную версию этого супа выпускают все основные торговые сети мира. Теска, Хайнц, Бакстер и десятки других. Для варки этого супа потребуется баранина. Как загустители, перловая крупа и горох. Замоченные за 3 часа до этого и промытые. Кстати, горох очень желательно именно зеленый овощи, морковь, репа, лук, лук-порей, чеснок, капуста и корень пастернака. Очень желательно бульон. Чаще всего в этом супе используют куриный. Не знаю почему так повелось. И специи соль и черный молотый перец, тимьян и лавровый лист. А также немного растительного масла. Жарить будем, но чуток. Мякоть баранины, для этого блюда лопатка, которую вы видите идеально, нарежем на большие куски. Измельчать мясо мы будем потом. А вообще можно и говядину использовать, но это уже английский вариант шотландского блюда получится. В последнее время часто варят этот суп вовсе без мяса. Чеснок и лук очистим и нарежем небольшими. Добавлять мы их будем одновременно. Далее пойдет этап кореньев, морковь. Ее можно взять и больше, но это дело на любителя. Очистили и нарезали довольно крупными кубиками. Кухня у нас сельская, в размерах кусочков особо не заморачивались. Очередь репы. Я долго выяснял, репа это или не репа. Потому что она больше похожа на брюку внешне. Немного фиолетовый верх и светлый низ. Выяснилось, что это сорт репы такой. Хотя можно полностью или частично заменить на ту же брюку. Очень полезные овощи и по влиянию на организм, и как низкокалорийные. Переходим к пастернаку. Корень довольно большой, нам столько не надо. Достаточно равный объем с морковью. Отрежу часть, зачистим и также будем нарезать кубиками. Пастернак вполне можно заменить на корень петрушки и сельдерея или на один из них. Вообще этот суп довольно демократичен. Овощи используйте, что в данный сезон несложно найти дома или купить. Лук-порей. Какой суп в Европе обходится без этого подвида лука? Удалили жесткие листья и корешки. Зачистили от внешних жестких слоев. И нарежем тонкими колечками. Это снаружи он жесткий, а внутри очень сочный и нежный. Капуста. Не всегда используется в этом супе, но у нас по сути королевский шотландский традиционный рецепт. Звучит... И да, как правило капуста в ход идет не такая, как у нас белокочанная, иногда молодая зеленая, а кайл Листовая особая зеленая, иногда фиолетовая капуста. Я такую у нас не встречал, часто заменяют носовойскую. Но говорят, подходит и наша традиционная. Подготовку закончили, начнем варить. И варить будем в толстостенной посуде, кастрюли, сотейники, казане. Разогрели масло, добавляем лук и чеснок. Огонь чуть выше минимального. Жарим, а точнее тушим до мягкости минуты 3-4. Потушили, добавим куски баранины. Выложим их. Затем крупы, предварительно замоченные, хорох и перловая крупа. То есть ячменная крупными зернами. В различных вариациях добавляют еще и чечевичную крупу, а иногда заменяют ею горох. Лавровый лист и тимьян сюда же. Тимьян может быть свежим, хотя он не обязателен, но тут он просто хорош. Чуть присолили и добавляем бульон. Бульон в идеале не из кубиков, домашний. Мы делаем концентрат в фюме, а затем разводим до нужной пропорции. Очень удобно. Рецепт есть на нашем канале. Довели до кипения, сняли пену и оставляем вариться на полтора-два часа под крышкой. При слабом кипении на малом огне. Покипело, добавляем коренья, морковь, репу или брюкву и пастернак. Это прекрасный союз кореньев, вкус будет и необычен и восхитительный. По большому счету все эти коренья слегка сладковатые, но имеют свои вкусовые оттенки, что передастся супу. Варим еще час. Затем время убрать мясо. Куски крупные, их легко найти уже в густом супе. Выловив, мы их нарвем вилкой ножом до волокон. Консистенция волокон тушенки. А кости выбросим. Мясо возвращаем. Лавровый лист убираем. Он даст горечь, если будет дольше вариться. А супчик будет сладенький, хоть и без сахара. И добавляем капусту и лук-порей. Перемешаем. Добавим воду или бульон до необходимой желаемой консистенции. Суп должен быть густым, но и в кашу не должен превратиться. Полчаса варим. В конце варки добавляем соль и черный молотый перец. С солью осторожно, он настолько насыщенный и чуть сладковатый, что вы можете и пересолить, не угадав. Добавьте около полутора столовых ложек соли, остальное присолите по вкусу в тарелке. Можно и бульона или воды добавить, или выпарить при желании. Подают шотландский перловый суп со свежей петрушкой. Иногда вместо хлеба используют целиком отваренный картофель. Вроде бы просто, но очень необычно и неожиданно по вкусу. Сложно передать словами, какой он на вкус. Четко слышна легкая овощная сладость и смесь вкусов овощей. Это очень полезный и замечательный суп. Густой настолько, что ложка может стоять. Кремовая консистенция, но молочных продуктов или крахмала в нем нет. Баранина, когда я ее доставал, уже была божественно вкусна, напитавшись овощными соками. Кстати, иногда, вынув ее, назад не возвращают, подавая ее как второе блюдо с каким-нибудь гарниром. В общем, неожиданно вкусно настолько, что готовить необходимо обязательно. Попробуйте короля шотландских супов. По распространению и важности аналог нашего борща. Приятного аппетита желаем вам! А вот британцы, как правило, ничего не желают. Сразу переходят к удовольствию от поедания. И вы попробуйте рецепты от корчмы. А мы ждем вас снова. Подписывайтесь и будьте здоровы!